пользуюсь это капитал это энергия который э -э, в соответствии с нормами общества направляется э -э, эта энергия направляется в нужном направлении если представим себе что капитал работает без контроля он самоорганизуется и это будет э -э, не то что сейчас а лучше а если есть контроль, но он э, со стороны общества, но он аморален, то это хуже, чем если капитал сам организуется для всякого. Вот э, такой у меня образ того, что сейчас происходит. Э, абсолютно неинтересно говорить для меня, э, значит, чем мы плохи, э, какими мы должны быть, и даже почему мы такие значит, экономика. Проблемы экономики есть проблемы симптомов, а не причин болезни. Мы не можем. Вот тут на пленарном столе кто-то сказал, что любое хорошее дело в соответствующей среде превращается в свою противоположность. Как бы мы ни лечили, чем бы мы ни занимались, боролись ли бы с теневой экономикой или создавали банк развития, реконструкцию, все это превратится в то же самое, во что превращается. И нет никакого симптома, которого можно было бы сказать, что он плох или хорош. Вот даже по теневой экономике у вас был спор. Это правильный спор, потому что она обоюдоостра. Теневая экономика есть реакция на аморальность власти. Поэтому бороться с ней — это вдвойне аморально. Для того, чтобы сказать, что бы я думал можно сделать, я бы сказал, что я вижу как бы три характеристики народа, которые ведут к успеху. Это наличие энергетики соответствующей, это наличие у граждан э, некой миссии общей для страны, предназначения. Э, и третье – это наличие знаний о своей истории, о своей стране, э, и о том числе и о морали, и об экономике, о законе. Мы не можем реально повлиять ни на энергетику, мы только можем ждать. Дело в том, что Украина, как мы знаем, это постгеноцидная и постсоветская нация. Она очень пострадала. Причем пострадала я. Если вы хотите, я могу как привести пример. Обычно я это привожу на лекции, пример. Например, я, будучи евреем, понимаю, как страдал еврейский народ от Холокоста. Но это был пирог, если брать народ, и кусок был вырезан, и все остальные куски в целой структуре остались. Украинская нация пострадала, на мой взгляд, больше в качественном отношении, чем виска, потому что были вырезаны лучшие слои. В отличие, в отличие, от... Поэтому такая постгеноцидная нация, мы можем только надеяться, что она восстановится. Мы не можем сделать, чтобы она немедленно стала. Я не знаю, как это будет делаться. То же самое в отношении миссии. Это все вопрос истории. Единственное, что мы можем сделать, это дать знание о том, что такое хорошо. Знание людям. Может быть, это ускорит у них формирование чувства миссии и чувства предназначения. И если это знание будет даваться людьми, которые по общепризнанно моральны, то это будет, это знание имеет не только, будет иметь и воспитательный смысл не только будет информационный смысл, но и воспитательный смысл. Поэтому вот я, например, лелею себе мысль, создать такой онлайновый университет или сеть воскресных школ, где бы люди высококвалифицированные моральные, это можно крутить сколько угодно, давали бы комплекс знаний по высокому Украине. Я не сомневаюсь, что будет много людей, которые бы хотели бы это увидеть, будь то литература, язык, э все параметры того, что есть в Украине высокого. Вот это единственное, что я могу предложить.